Добрый вечер. Начинаем пресс-конференцию. На пресс-конференции присутствует главный тренер нашей команды Владимир Николаевич Ныч. Владимир Николаевич, пожалуйста, несколько слов убери. Ну, как бы кубковая игра, соперник премьер-лиговый, много болельщиков. Спасибо за поддержку. Ну и мы оправдали ожидания болельщиков и провели хороший матч в хорошем темпе. Правильно выбрали тактику, потому что у Волыни кроме стандартов не было моментов. А у нас еще было много нереализованных, так скажем, полумоментов, где не хватало хладнокровия немножко в завершающей стадии атаки. Так все, я думаю, по игре. Вопрос. Ты ваши братья сегодня забыли? рассказали, что приехал на Знаете, долгая травма была у Евгения Пасича. Еша отдувался один за двоих. Поэтому теперь, когда они вдвоем на поле, кажется, что их четыре. Поэтому как бы. Еще вопрос? Большой перерыв перед Кубковой игрой. Он сыграл лучшую в позитивную сторону или наоборот? Команда могла как бы расслабиться. Вы ожидали как тренер, какие будут последствия такого перерыва? Конечно, когда мы привыкли к четырехдневному циклу, это один вариант подготовки. Сейчас было 8 дней до игры, это совсем другой вариант подготовки. Но так как мы сегодня двигались, я думаю, что мы правильно готовились. Ну, конечно. Конечно, сейчас в раздевалке ребята профессионалы, мы сказали, завтра уже собираемся, завтра у них будут восстановительные процедуры, те, кто не играл, получат определенную нагрузку, так как всегда. Футбол, сутки, хочет, я вам так скажу, сегодня тот футбол, который я хотел видеть именно с этим соперником, с другим соперником может быть совсем другой футбол. Сейчас много пишут о футболе, топ-тренера и так далее. Сейчас э, не важно, сколько ты владеешь мячом, а важно, сколько команда соперника под давлением. Если у нас получается все время оказывать давление на соперника, это мы лишаем его пространства, лишаем времени подумать. Ну, таким образом соперник совершает ошибки. В принципе, здесь ничего сложного, все просто. Ну, я подсказывал ребятам, что высокий вратарь и вся группа защиты у Валы не очень высокая. Подавать именно верхом не имело смысла. Но ребятам подсказывал, что у высоких вратарей есть одна проблема, им тяжело складываться. Это однозначно, я говорил. Ну вы знаете, Логинов же у нас лето, и он очень долго не играл. У него ответственная позиция центральный защитник. И здесь очень важно, как он пройдет притирку, как он пройдет одобрение всего коллектива. И сейчас ему коллектив доверяет, и он этим отправдывает. Поэтому понятно, что есть еще помарочки, но я думаю, что в целом играл он нормально. Вы как раз отвернулись, я видела, от поля. Как вы реагируете на то, что не удерживают концентрацию команды до конца игры? Ну Понимаете, как это можно удерживать? Волынь проигрывала 2-0, шла вперед большие силы. Я видел уже, что пошли защитники вперед. И тут ну, они добились этого пенальти заслуженно, потому что давление с их стороны присутствовало очень прилично в конце. Раньше замены, если мы смотрели, ваш оппонент Виталий Владимирович Варсян уже сразу начал усиливать свою команду. А мы ждали уже до самого последнего момента, ну, до последних минуты. Ну, игра диктовала. Виталий Владимирович что-то хотел поменять в игре, потому что они проигрывали. А я не хотел менять, потому что мы выигрывали. Вот и все. Спасибо. Да, спасибо. спасибо.